Раньше я думала, что у меня чистые полы, мою регулярно, использую хорошие средства, но однажды пришли гости с ребенком. Он упал, встал, и его ладошки стали серыми. Мне стало так стыдно. На следующий день начала разбираться и нашла способ, который теперь советую всем. И вот тут я задумалась, сколько еще таких мелочей мы упускаем. Я начала собирать только самые полезные советы и делюсь ими в своем телеграме. Все четко, без воды. Загляни, ссылка в описании профиля. Теперь я делаю так. Теплая вода, немного уксуса, капля средства для мытья посуды и чуть-чуть соды. Главное, хорошо отжимать тряпку и не жалеть времени на углы и плинтусы. Пол после этого реально скрипит от чистоты, как в отеле. И запаха нет. И блеск появился.